слушать его поначалу было очень тяжело. То, что он говорит, не входит ни в какие рамки. И это заставляет прислушиваться, потому что ничего не понятно. Для меня это было много месяцев. Каждое его слово, не просто слово, оно им проверено, выверено, выстрадано, прожито. Это такой алмаз ограненный уже, который вам подносится на блюдечке с голубой каемочкой. Получить, вот я как женщина могу сказать, что да и вообще любой человек, который когда-либо, что-либо, какой-либо комплимент слышал, свой адрес от него запоминает на всю жизнь. И он для него иногда светит такой путеводной звездой и самым лучшим мотиватором, Итак, автор платинового диска «Кораллового клуба» «Секреты миллиардеров», золотой мастер компании, Международный коралловый клуб Алексей. Спасибо огромное, присаживайтесь. Вы знаете, я до сих пор под впечатлением вчерашнего дня. Я постараюсь не хотя бы, ну скажем так, соответствовать вчерашнему дню, я постараюсь выступить хотя бы не хуже, чем выступали вчера люди. Я не знаю, как это сделать, потому что я вчера реально сидел и наслаждался тем, что здесь происходило. То, как выступали люди, то, что вы, собственно говоря, сделали. Я смотрю на вас и, вы знаете, я, не знаю, бесконечно завидую вам, вашей реакции. Я очень хочу соответствовать вам и хочу, чтобы у меня только все начиналось. Собственно говоря, я очень хочу быть с таким взглядом, как у вас. Вот. Не то, чтобы у меня все закончилось, собственно говоря. Вот. Но, не знаю, ради вас хочется что-то хорошее сделать, хочется рассказать, поделиться. Потому что то, что Саша затеял в свое время, если вы уже слышали, то я был против категорически. Вот. Чтобы отдельно собирать молодежь, для меня это очень неудобный рынок. Вот, потому что вы все время разбегаетесь куда-то в голове. Вот. И реально очень мало среди молодежи людей, которые в молодом возрасте уже являются примером для старшего поколения. Но то, что сделал Саша, это свой языке, я ему говорю вначале: слушай, ты бы еще людей по полу поделил бы, по возрасту, давай, молодежь. И ты бы еще по полу людей поделил, отдельно девочек собирать, отдельно мальчиков собирать. Вот, и, кстати, хорошая тема, надо подумать. Вот. Так вот, то, во что это сейчас превращается, и то, что я понял, что у вас глаза загорелись по поводу 4 иксов, я постараюсь, ну, не знаю, там, свое видение, как бы я делал 4 икса. Потому что, ребят, ну, на самом деле, это классная, достойная цель. В молодом возрасте, да не важно в каком возрасте, сделать в своей жизни что-то такое, что вызывает удивление у других людей. Разве не ради этого мы хотим как-то выглядеть? Вот. Мальчики, не знаю, мечтают о мотоциклах, что тоже красится? Мечтают о мотоциклах, о машинах. Вот. И многие думают, что что-то внешнее может сделать их красивым, может сделать их привлекательным для других. Но то, что вы сами достигаете, это не то, что... Машина будет радовать вас, вы можете Сашу покорно спросить, от 2 недель до 2 месяцев. Самая крутая, которую вы мечтаете. Через 2 месяца вы будете говорить: ну и что? Уже не радовать будет. А вот то, что вы сделаете, то, что люди будут говорить: откуда ты зарабатываешь? Говорите: ну, больше $1000. В колорадовом клубе, так скромно, больше $1000. И, ребята, это... Я не знаю, я могу сказать, что процент людей, которые зарабатывают больше $1000, потому что то, как это можно построить в Корале, это очень-очень мизерный процент. Огромное количество людей будут офигевать
от того, что вы финансово свободны. От того, что вы не ходите на работу. От того, что вы не просите деньги у родителей. И вообще не ждете, что кто-то вам их даст. Вы человек, который научился создавать товарооборот, стабильный товарооборот, и зарабатывать свои деньги честно. Это потрясающая вещь. Поэтому я бы очень хотел, чтобы вы в свою голову положили 4 икса. 4 икса – это не вопрос награды. Это вопрос того, какими вы при этом станете. Это самое важное. То, что вы при этом будете чувствовать. Вы представить себе не можете, что испытывал я в свое время, когда мне появилась возможность давать деньги родителям. Это незабываемое ощущение. Когда ты можешь родителям дать то, чего в их голове даже раньше особо не помещалось, они всегда как бы считали, сколько это стоит. Здоровское чувство, но, собственно говоря, по существу. Что по поводу 4 иксов, как бы я это делал, перед этим я очень бы хотел, чтобы вы разобрались с одной интересной вещью. В вашей жизни будут еще книги, будут еще выступления замечательные, будет информация. Все это будет. Но на самом деле больше информации чаще всего приводит к тому, что люди не начинают действовать. Есть такая поговорка у народа: Бог никогда не дает испытания без возможности его преодолеть. Если вы уже захотели что-то, у вас есть все для того, чтобы этого добиться. На одной стороне... Можно ее поближе? Спасибо большое. Спасибо большое. И это самое. Чем? На нем? Обязательно. Вот. Спасибо. У вас на одной стороне находятся чаще всего какие-то страхи, какие-то сомнения. Страхи я писать не хочу, это пишу сомнения. Сомнение, что вы чего-то не знаете. Вот. Что вы, может быть, еще не так говорите. Что вы не знаете, как там продать бизнес, как подписать Луконина там в первую линию и много-много других вещей. Я вас уверяю, этого не надо ничего. Некоторые говорят, я не могу сказать концепцию здоровья. Не поверите. Люди создавали товарооборот и зарабатывали намного больше, чем $1000, не зная никакой концепции здоровья. А что говорить в этом случае? Ребят, если честно, я даже иногда пугаюсь тому, что вот вы получили за вчерашний день. Если кто-то из вас после этого не станет 4 икса, расстрелять. Просто расстрелять. Потому что это будет уже все остальное будет перебор, по большому счету. Вот, чтобы вы поняли, я вам хочу рассказать пример из своей молодости. У меня был замечательный спонсор, звали его Мурат Алибарди. Вот. Чем он был замечательный? Тем, что он ничего не делал, чтобы меня научить. Он вообще очень плохо говорил по-русски, потому что он не русский, он араб, марокканец. Приехал учиться в нашу страну. Вот. Ну, обычно что происходит с иностранцами? Видел нашу девушку и пропал. Вот. Остался, женился, родился ребенок, и он пошел на рынок, собирал бутылки, но еще как-то выживал, как и все нормальные советские, постсоветские люди. Вот. Ну, каждый в своей жизни проходил разные такие забавные этапы, про которые мы иногда не хотим рассказывать, но у каждого в жизни было. Так вот, он плохо все равно говорил по-русски, и у него акцент такой был страшный. Ну, арабский акцент практически от кавказского никак не отличается. Ну, вот как кавказцы разговаривают, примерно так же. Вот. Представьте себе, да, вот кто из вас услышал бы по телефону там такую фразу, он говорит: девушка, хочешь, я тебе бизнес предложу? Вот. И вы такие подрываетесь и бежите сразу на встречу, да? Слышь, парень, завтра приходи, я тебе бизнес расскажу. Вот. И представляете себе, он, собственно говоря, не особо верил в сетевой маркетинг, его наняли как переводчика. Вот. И человеку, которому он переводил, когда много раз переводишь, ты уже понимаешь, о чем он говорит будет там и так далее, и так далее. И человек, которому он переводил, он уже ничего не говорил. Этот звонил, разговаривал с людьми, приходили люди, он с ними встречался, все рассказывал. А люди подписывались под того,
Под этот номер, короче говоря. И когда от той работы, которую сделал Мурат, этот получил $2500, а Мурат получал $400 как переводчик. И вот он плюнул и сказал, черт с ним, с этим сетевым маркетингом. Пускай это не работает. Потому что он вначале говорил, я говорит, вообще не понимаю. Люди должны потратить были деньги на картошку, селедку, на водку, но никак не на эти баночки. Это не работает. Такие деньги сумасшедшие платить за какие-то баночки, это не работает. И то, что он сделал, $2500 его спонсор. И он говорит, а что надо? Он говорит, как что надо? Ты уже все делаешь, то, что... Ты встречаешься с людьми, ты им рассказываешь, что уже все умеешь. Просто постарайся записывать свою статистику. И Мурат, честно, искренне записывал статистику. Когда я ее увидел, я понял, что знание – это зло. Реально. Я вам сейчас расскажу, что делал Мурат Фильбаров. Его статистика. Вот. Представьте себе 5000 звонков людям, которые разные совершенно. Он брал рекламные объявления, там устанавливал окна, он звонил сетевикам, он встречался, разговаривал с людьми, причем с его корявым русским, с кавказским акцентом. Он не выглядел на богатого человека, абсолютно не выглядел. Более того, у него была первая мечта. Первая мечта у него была записана, он мечты записал, купить кнопочный телефон. Я говорю, Мурат, а что кнопочный? Он так палец показывает, у него мозоль на пальце. Вот такой наборный телефон, тогда не было сотовых. У него мозоль на пальце. Он жил вместе с тещей, тоже русской, понятно. Это тоже отдельная история веселая. Вот. Он спал на диване, который был старше его, дивану было 26 лет. И в этом диване была только ткань и рама деревянная. Вот. Мурат все время шутил, что теща специально сделала, чтобы мы не размножались. Этого ребенка мы зачали на полу, он говорит. Спать на нем было невозможно. У него вторая мечта была купить диван. Третья мечта, как вы понимаете, жить отдельно от тещи. Вот. И представляете, он разговаривает с людьми по телефону, вот он мне когда звонил, меня приглашал, вот. А там, ну, второй телефон стоит в комнате у тещи. И она по второй линии такая, нет, Дима, он или мовшон, уже вешал. Да, вот. Я опять ему разговариваю с ним, рассказываю, как он говорит, что вы его слушаете, другие на бабки разводят. Вот условия, да, в которых он работает. Иногда он уходил из дома в будку телефонную, чтобы звонить там. У него была специальная 2-копеечная монета на веревочке. Потому что у него не было денег. И вот, и представьте, как он по телефону разговаривал. Я не бросил, честно говоря, телефон по той причине, я офигел. Мне просто стало интересно, ну как это, и что дальше? Что этот заяц, который говорить толком не умеет, а то, что он говорит, приходится додумать, что он хотел сказать? О каком бизнесе это создание может мне рассказать? Вот. И мне стало интересно, я даже не собирался, честно говоря, там, рассматривать его предложение, но я офигел, и я стал спрашивать, типа, то есть, ну, у меня было 100%, что у этого зайца ничего не получится. И вдруг он мне показывает, я говорю, а как ты работаешь? Потому что мне хотелось убедиться в том, что нифига у него не получится. Ну так не бывает. Человек не умеет говорить, не знает маркетинг-плана, не может сравнивать мою компанию со своей компанией. И он говорит, я заработаю денег. Я это точно знаю, я состоюсь. Он говорит, может быть, твоя лучше, но я состоюсь. Это было офигеть. 5000 звонков. Он позвонил людям. Дальше записано назначенных встреч 2000. То есть это звонки, это назначенные встречи. То есть, смотрите, 3000 человек его послало сразу. В полоборота. Как только он говорит, здравствуйте, да. До свидания. Вот. 3000 послало его сразу. На встречу пришло 500 человек. Назначенные встречи, состоявшиеся встречи. То есть 1500 его послало, просто не пришло, прединаменно. Вот. Из 500 человек 200, то есть
исчезли. 300, то есть исчезли. 200 не исчезли, но и, собственно говоря, там не потерялись, вот, никуда не делись, вот, ну, не стали этим заниматься. У него было, но он говорил, 30 контрактов, дисконтов, да, по-нашему. Вот, но я видел только 20 человек. 20 человек, которые у него были в группе. Совершенно разных людей. Через полгода из этих 20 остался я один. Все остальные ушли из его группы, из бизнеса. Итог всей этой замечательной истории. За последующие 2 года только с моей организацией он получил суммарно $200 тысяч. Не умея сравнивать компании, не разбираясь во всех этих сетевых маркетингах, не зная концепции, плохо говоря по-русски, его ничего не останавливало. Это для меня очень вдохновляющая вещь. В принципе, весь свой бизнес я строил только рассказывая про Мурата Эльбара. Он не проводил для меня рандеву, потому что я был типа опытный сетевик. Слава Богу. Вы представить себе не можете, что спонсор, который с вами не работает и ничего вам не рассказывает, научит вас гораздо большему. Если у вас нет спонсора, аллилуйя. Слава Богу. У вас есть шанс стать лидером. Кто из вас будет работать, если у вас есть человек, который работает? Когда вы освоите сами что-то, если у вас классный спонсор, который подписывает людей? Слава Богу, что Мурат не просто мне не помогал, он еще и начал косячить, зарабатывая деньги. Ну, он начал пить, собственно говоря, и радоваться жизни. Нет, потому что теща уже отдельно. Он уже и тещу отдельно селил, кнопочный телефон купил, диван новый. Вот, 2-го ребенка родил. И умудрялся потерять деньги и людей, умудрялся начать рассказывать какую-то фигню про вообще не мог выйти на сцену и в пьяном виде начать рассказывать вообще ни о бизнесе, ни о компании, ни о чем. И мне люди говорили: Леша, как ты с ним, как ты вообще организацию строишь? Я говорю, вот. Они говорят, почему? Я говорю, ну если это дурак, то любой может. Эту вещь я в свое время услышал от одного замечательного лидера. Он занимался компьютерным бизнесом в Америке и разорился, получил сумасшедший для американцев долг, порядка $12 тысяч. Ну, дело не в сумме долга, а дело в том, что там очень сильно продается социальный статус. Вы живете в определенном районе, ваши дети ходят в определенную школу, и когда ты не кредитоспособен, ты не живешь в том доме, в этом районе, дети твои не ходят в эту школу, и для них это самая большая трагедия. Дело не в сумме денег, дело в изменении социального статуса. А его брат, этого человека, занимался сетевым бизнесом, сетевым маркетингом, и давно его звал. Ну это ж типа баночки, а тут я компьютерчик, у меня компьютерная собственная компания, я умный, пишу программы, у меня серьезный бизнес и все остальное прочее. Но когда случился долг, и когда кредит, то есть минус, тебя никто не любит, потому что если с тобой начать вместе дружить или какой-то бизнес замутить, то отдача долга ляжет и на тебя. Поэтому с кредиторами там не любят, даже общаться не любят. И ему никуда не оставалось делать, он пришел к брату. И когда он пришел к брату в сетевой маркетинг, выяснилось, что он не умеет разговаривать, он так долго сидел за компьютером. Вот большинство, меня всегда удивляет, люди говорят, вот интернет, особенно молодежь такая. Я говорю, ребята, вы не замечали, что сотовые телефоны привели только к ухудшению общения, а не к улучшению общения? Интернет тоже, это так спрятаться. Мы говорим, мой любимый анекдот про интернет. Сидят 2 собаки перед компьютером. Говорят, слушай, классная штука интернет. 2 часа здесь шаримся, никто не знает, что мы собаки. Вот. И вот это, собственно говоря, то, почему молодежь в социальных сетях. Реально никто не знает, кто это. Можно быть кем-то, можно быть, но потом-то мы все равно сталкиваемся с человеком, а не с аватаркой. Вот. И я не собираюсь, конечно, там жечь всех интернетчиков. Вот, но вопрос весь в том, что... Хотя это было бы хорошо. Вот.
Но я замечаю, что люди, которые очень много времени проводят в интернете, очень плохо общаются с людьми. И чем больше они проводят времени, тем хуже они общаются с людьми. Вот, у них куча страхов. Как вчера сказали, живой, понял, да? Тут живой я вдруг. Вот начинаю разговаривать с людьми, это ужасно страшно. И вот выяснилось, что человек, который сидел с программами и так далее, не умеет разговаривать с людьми. Он боится людей, не умеет с ними разговаривать, он боится сделать что-то не так и очень мучился. Но, слава богу, наш бизнес построен так, что даже если ты не умеешь разговаривать, то есть бизнес для глухонемых. Почему? Ну, вы же можете дать 10 книжку. Молодежь можно дать? Я не умею разговаривать с людьми, не разговариваю. Вот. Только давать надо не на уровне там рта, пытаясь засунуть. Вот. А нужно так вот, можно молча взять так, и держать. Вот. Нет, можно просто взять и держать. Вы же заглядываете, что люди, какой журнал не несут там. Есть манера заглядывать и читать. Мне нафиг не нужна эта газета. Ну, дело посмотреть. Вот. Поэтому можно даже не открывать рот. Если я говорю, это единственное, что тебя останавливает. Потому что говорят, я не умею с людьми, как подойти к человеку? Я говорю, ну, можно ногами, можно на теле ползти. Как подойти к человеку? Как-то подойди к человеку. Ходить умеешь, да, подходишь на расстояние близко. А он говорит, а говорить ты что? Я говорю, ну, это проблема? А он говорит, ну да. Я говорю, не говори ничего, напиши ему. Вот. Не поверите, если это марокканец смог сделать, вам сам Бог велел. Я не знаю, что вы еще придумаете, чтобы не получить 4 икса и не зарабатывать штуку баксов. Я обожаю слушать эти откоряки. Вот. Мне-то главное хорошо, собственно говоря. Конкуренции нету. И вот, поэтому удивите меня, создайте конкуренцию. Вот. Выйдите и расскажите свою историю, чтобы, не знаю, все офигели. Чтобы вы были вдохновителем, как был для меня Мурат. Потому что я понимал, что все, что в моей голове, все мои страхи, все, что я думаю, это все фигня. У него-то получилось. Он не оставил мне никаких собственных страхов и оправданий. А история, вот, собственно говоря, про этого человека, про компьютерщика, вот, в чем заключается? Он давал людям информацию. У него нашлись те, кто этот продукт стали использовать, и он с товарооборота заработал $1000. Вот как раз те самые $1000, но это в другой компании, там не было так хорошо, там не было 4 икса. Вот, называлось это Success Builders. Вот, и брат его я выставил на презентацию, что он рассказал о продукции. Вот. И он мне рассказывает историю, он говорит, я так боялся, потому что я не умею разговаривать, не умею выступать, тем более на публике. Говорит, я вышел и забыл вообще, у меня вылетело из головы все. Я пытаюсь найти хоть какую-то мысль, никакая не появляется, потому что ужас сковал меня, потому что я не помню вообще, что говорить. И от этого еще страшнее, и ничего не вспоминается. И говорит, я не знаю, я что-то дернулся, там, пирамида с продуктом упала, все давай бежать. И говорит, я просто убежал со сцены и стою, говорит, в коридоре, мне говорит, аж плохо с сердцем стало, говорит, давление, говорит, у меня все стучит сердце. Я испортил, люди пригласили людей, а я испортил презентацию. И он стоит такой там, говорит, мне просто очень плохо и стыдно. И народ такой подходит, там лидеры говорят, слушай, блин, вообще офигеть, спасибо тебе огромное, там народ подписывается. Подождите, я испортился, они говорят, нет, иди посмотри. Вот. Он выходит, реально сидят люди, все, кто пришел, все заключили контракт. Он к брату подходит и говорит, слушай, что случилось? Он говорит, ничего, я после него вышел, после тебя, говорит, вышел. Они говорят, видели этого придурка? Это мой брат. 2 слова сказать не может, но он заработал штуку баксов. Он говорит, если этот придурок может. Он говорит, вы точно можете. Ребят, это на самом деле, я говорю, можно там, значит, надумать много всяких разных вещей. Но для меня это, я понял, действительно. Дело в том, что все, что вы в свою голову можете взять, может перевесить только одним. Зачем вам это? И когда у вас будет большое зачем, мне говорят, Леша, как добиться успеха? Человек подходит уже в 3-й или в 4-й раз.
у меня что-то не получается. Я говорю, ты знаешь, как с людьми разговаривать? Я говорю, ты знаешь как, ты перестань с людьми разговаривать, продай квартиру, а деньги кому-нибудь отдай. А еще лучше займи у какого-нибудь бандита. Человек такой, нет, ну, у меня вопрос. Что бы в вашей голове не было, если на другой стороне нет большего груза по поводу «зачем», не важно, сколько вы пытаетесь нагрузить на другую сторону. И что вы хотите туда поставить. То есть это, по большому счету, одна простая вещь. Вот у вас зачем вот здесь, на этой чаше весов, должно быть. И тогда не важно, что здесь. Это в принципе не интересно. Вот это вот интересно. И это ваше личное зачем. Я вам это не расскажу. А люди, которые ко мне приходят, у них вот такая ситуация. У них вот здесь вопрос сомнения, типа знать надо что-то еще. И чем больше они об этом мусулят, тем меньше вероятности, что это перевесит. И если вы думаете, что я ерунду рассказываю, даже в науке есть, чем больше ты знаешь, чем больше радиус известного, тем больше длина окружности соприкосновения с неизвестным. Это вам точно не надо. Вот. Самое важное, что вам надо найти что-то, чтобы трогало вашу душу и ваш дух. У кого-то это может быть родители, у кого-то может быть ребенок, у кого-то стать свободным и независимым. Это могут быть совершенно разные вещи. Вот здесь не так много было людей, когда показывали ролик по поводу возможностей. И я люблю очень этот ролик, я люблю еще некоторые другие ролики про слепого летчика. Есть много вещей, когда ты понимаешь, если этот человек смог, не важно, что он говорит, не важно, как он даже выступает. Если он смог, я точно должен смочь. У меня точно получится. И закон статистики, он неумолим. Только количество переходит в качество. Как найти лидера? Да я не знал в свое время характеристики лидера. Как он выглядит. Как эта зверюшка выглядит? Кто такой лидер? Какие у него приметы? Я не знал. Я никого не нашел с точки зрения лидера. Я лидера не нашел. Я лидера даже не создал. Я его не научил. Он у меня проявился из массы народа, которая захотела пользоваться продукцией, которой я пользовался. И сотрудничать с компанией, с которой я сотрудничал. Точно так же, я пришел в коралловый клуб, я не знал никакой концепции. Я не знал новая компания, я не знал, что о ней говорить. Но мне повезло, я до кораллового клуба умудрился попробовать продукт кораллового клуба. Меня обманули жестоко, подсунули продукт коралловый. Вот. И я получил результаты, а потом узнал, что это другая сетевая компания. И я понимал, что это бомбовский продукт. Я, слава богу, понимал в то время уже, что всем продукт не нужен. И меня это очень радовало, меня до сих пор это очень радует. Они говорят: Алексей, что ты такое знаешь, чего не знаем мы? Я говорю: дело в том, что вы чего-то не знаете. Дело в том, что когда мне говорят нет, я испытываю радость. Не равнодушие, радость. Уж человек сразу сознался, что это ерунда. Вот если он с вами месяц проболтыхался, 2 месяца, 3 месяца, а потом сказал: это ерунда, и свалил, вы потеряли время. А когда мне человек говорит: да это фигня, я думаю: у меня внутри сразу радость такая. Знаете почему? Потому что если бы это нужно было всем, я бы компании был не нужен. Она бы во мне не нуждалась, люди бы сами приходили и покупали эту продукцию.
если все будут уметь делать то, что делаю я не буду столько зарабатывать. А я умею только одно. Рассказывать людям о том, что у меня есть. Все. И то не очень хорошо. Многие не знают, я не супер спикер. А когда я начинал, я еще и заикался. Поэтому просто вам мешает, что вы думаете, что нужно еще что-нибудь. А мне, слава Богу, не мешает мысль о том, что надо что-то еще знать для того, чтобы построить товарооборот. Более того, в коралловом клубе это уникальная компания, потому что здесь человек, который даже не может найти ни одного партнера по бизнесу, может зарабатывать $1000. Если он любит продукт, если он понимает, что это ценность. Поэтому человек говорит, вот я работаю через бизнес, я работаю через продукт. Ребят, да хоть как угодно. Хоть через правое колено. Деньги мы получаем процент с товарооборота. Я не получаю процент с лидера, который говорит, я лидер. Мне с него больше не платят. Такой же процент, как и не с лидера. Меня интересует только одно. Его лидерство — это то, что он хочет. Это одна история. Меня интересует только одно. Он понимает, что продукт — это ценность. Он его кушает. Да, все хорошо. Если он не понимает, что это ценность, это рано или поздно закончится. Что бы я ему ни наговорил. Он поболтыхается некоторое время и уйдет из товарооборота. Я вам говорю так вот, простую бизнес-правду. Он при этом может быть хорошим человеком, может быть нехорошим человеком, он может быть лидером, не лидером, он уйдет из товарооборота. Не будет. За человеческие характеристики не платят. Платят процент с товарооборота. Если вы хотите, чтобы товарооборот был стабильный, вам надо, чтобы люди, которые пользуются продукцией, понимали, почему они ее пользуются. Были осознанными. И это не вопрос, что вы им расскажете. Это вопрос того, как вы сами к этому продукту относитесь. И для меня до сих пор, такая участие в коралловом клубе заключается в том, чтобы мы не только воду пили все, чтобы у нас не был коловада самым покупаемым продуктом. Нет, чтобы люди пользовались коловадой. Но чтобы самым покупаемым продуктом была не коловада. Она входит в пятерку самых покупаемых продуктов. Потом коллоидное серебро входит. Я очень хочу, чтобы самыми покупаемыми продуктами, кроме тех, которые делают воду, были продукты, которые кормят. Умная еда для умных людей. Вы хоть опейтесь, но если ваши клетки не получили строительного материала, они мне сделают здоровое потомство. И для меня гораздо важнее, например, чтобы у вас стало появляться не только бутылочки, хотя и они не у всех, да? А, например, вот коктейли. Я не хожу на завтраки, обеды и ужин. И не потому, что мне не нравится еда. Я ем 1 раз в день. Обычную социальную пищу. Чтобы вы не думали, что я сошел с ума. 1 раз я такой же, как и все. В день. А 2 раза я умный. Я умный, потому что глазами я 1 раз поел. А для своих любимых клеток, из которых я состою, я 2 раза поел. И это на самом деле совсем другая энергетика, совсем другое ощущение. Это кайфовость. И не надо париться. Дома вообще песни. Ни горы грязной посуды. Не надо думать, что тебе приготовить. Это же песня просто. Если вы своих родителей на это переведете, вам не надо будет ни посуду дома. Еще раз. Вот это ваше зачем, и больше ничего не надо. И на следующее событие вы можете приехать и получать 4 яйца. Действительно больше ничего не надо. В свое время, когда меня перегрузили сетевой информацией, у меня был колоссальный перегруз, я стал выбрасывать, так загрузили, что просто мама моя родная. У меня несколько конспектов было исписано от богатых людей в сетевом маркетинге.
Поскольку я с таким объемом информации не мог справиться, я начал выбрасывать. Знаете, что я там оставил? Первое. Ставить новые цели по здоровью. Это был первый пункт. Потому что я хотел зарабатывать деньги. И я понимал, что когда-то полученные результаты не дают мне вдохновение разговаривать с людьми. Что говорить я знал. Отношение не передавалось. Вдохновение не передавалось. Поэтому не важно, какой результат вы получили, какую новую цель вы поставили по здоровью. И второе, что я написал, я назвал это, для себя, то есть я для себя делаю некоторые вещи, которые меня вызывают ассоциации определенные. Я себе это называл «Держи строй». Вот. Чтобы вам было понятно, держи голову. Да. Просто был фильм, мне очень нравится, сейчас есть «Патриот», кто смотрел? И там было это, держи строй, держать строй. Помните, там команда такая, держать строй. Вот для меня это аналогия с тем, что надо, чтобы я контролировал свою голову. Потому что в моей голове в тот период времени было куча страхов и сомнений, как у любого человека. И то, что в моей голове было больше всего за 24 часа в сутки, этого в моей жизни становилось больше. Я заметил, что у других людей точно так же. То, что за 24 часа в голове их превалирует, становится больше. Все, что мы берем в голову, становится больше. Но только не разово там, аффирмация там. Вопрос не количество аффирмаций, и никакая аффирмация. Вы хоть какие выучите, хоть что вы там делаете. Вопрос в течение 24 часов. Что у вас больше? Ради чего? Или недовольство собой, сомнения и страхи? То, что там внутри вас, это вы видите, туда вы идете и там вы оказываетесь. Поэтому вторая вещь для меня была не какие-то знания, не разбирательство в сетевом бизнесе и так далее. Научить свою голову концентрироваться и любой свой поступок определять, служит достижению цели, не служит достижению цели. То, о чем Саша вот все время повторяет. То, как ты прожил сегодняшний день, приблизило ли тебя к твоей мечте. И третье, что у меня там было, разговаривать с людьми. Как? Я говорю, включаю звук. Вот я когда выхожу, настраиваюсь, я говорю, просто включаю звук и начинаю говорить. Просто начинаю говорить, не поверите, в пространстве. И не умолкаю. Потому что когда я говорю, люди как на меня реагируют. Некоторые делают вид, что не замечают. Некоторые на меня странно смотрят, а некоторые говорят, ты вообще о чем? Я говорю, боже мой, какой замечательный, открытый человек. Не боится общаться. Это стоит денег в наше время. Я на этом зарабатываю. Вопрос в том, что все, я оставил 3 пункта. И до сих пор я считаю, что рабочее время это то время, которое приносит прибыль. Есть рабочий день 8-часовой, а есть рабочее время. Это то время, которое приносит прибыль. Если рабочее время меньше половины рабочего дня, компания убыточная. Понятно, о чем речь? То есть есть рабочее время 8 часов. Если человек, работник какой-то, занят приношением прибыли меньше 4 часов, и таких работников у вас, вот все ваши работники, да, то фирма будет убыточная. Чего бы она ни продавала, какая бы чудесная ни была она, и какой бы чудесной ни были вы. Поэтому, если я не поговорил с потенциальными членами клуба, это не рабочее время. Вот это событие для меня не работа. Поход на склад не работа. Записывание конспектов, мысли и все остальное – это не работа. Работа только если я, и очень важно, не надо тратить больше 1 минуты первоначально на человека. Научитесь все это делать. Пока вы не поняли, нужно ли это человеку, нельзя с ним разговаривать даже 5 минут, даже 15 минут надо разговаривать. Потому что у вас не останется времени на следующего, не останется времени на следующего. Вы возьмете какого-нибудь одного зайца, маму, или брата, или друга, и начнете его укатывать. Это просто, это не то количество, которое может перейти в качество. Поэтому я учился как бы так быстренько и разобраться шепотом. И поэтому я научился задавать квалификационные вопросы. Не те вопросы, которые втягивают человека. Типа, хотели бы вы больше денег? Если человек вам говорит нет, то надо вызывать скорую, правильно?
Все хотят. Этот вопрос такой, отбирающий, втягивающий. Вас волнует ваше здоровье? Человек говорит, нет, опять вызывайте скорую, да? Это не отбирающие вопросы. Они вводят в заблуждение и вас, человека. Я спрашивал, а вы что-то делаете вообще для своего здоровья? А вы хотели бы заниматься предпринимательской деятельностью? Это не зарплата. Нет? Классно, сразу сознался. И пошел дальше. Максимум я могу взять рекомендацию. И человек мне ее даст только в том случае, если я обрадовался тому, что ему это не интересно. Если я не обрадовался, он не даст рекомендацию. Какими словами брать рекомендации? Никакими словами. А радостью того, что этот свободный человек, он может идти своим путем. 3 вещи, больше ничего. Ставить новые цели по здоровью. Держать строй в своей голове на то, куда вы хотите попасть. И разговаривать с людьми, с одним, со вторым, с третьим, пятым. У меня статистика, наверное, 1 из 100. Это меня вообще не парит. Мне нужно быстренько найти того одного. Если я сейчас зависну с этим третьим, это меня удивляет, как много времени вы иногда с кем-то разговариваете. И у вас не остается времени тоже найти того самого Луконина и заработать $200 000 за следующие 2 года. Этих Луконинов здесь даже в зале сидит дофига и больше. Здесь сидят люди, которыми я буду гордиться тем, что я знаком с таким человеком. Я знаю, что здесь такие люди будут. Почему? В чем будет его секрет успеха? Только в одном. У него появилось зачем. Найдите это свое зачем, увидите его, послушайте свою душу, свой дух. Если это дернулось, неважно, признание, деньги, людям помочь, приют построить, каток создать там для детей, там, что угодно. Ради этого имеет смысл жить. И здесь есть все, чтобы вы преуспели. Поэтому вам спасибо огромное, ну и еще и пообщаемся.